Продовжимо програму Новий день на телеканалі Миколаїв. І зараз наймиліша рубрика цієї програми. До нашої студії завітали миколаївські кінологи разом зі своїми вихованцями. І Я рада вам представити поруч зі мною Олена Троян, голова Миколаївської обласної громадської кінологічної організації Трон і члени клубу Олексій Кравченко та Наталя Димова. Здравствуйте. Мы у вас в нашей студии и просим вас представить, кого вы до нас привели, наших четырелаков гостей. Ну, это у нас мопсы в разных Покажите окрасах. Вот, это у нас зефир, он бежевый. А это у нас марсель, он у нас черный. Это собаки... Семьи Димовых и Кравченко. Вот они у нас сегодня для фона пришли. Вот, ну, собаки не менее выдающиеся, не менее замечательные. Вот, ну можно Аргус. Аргус. Покажи, Покажи себя какой-то у нас. Вот это наш Великан, наша гордость клуба. Вот, Леша, расскажи о своем любимце. Мастина Наполитана. Редкая порода. Неоднократный чемпион Украины. Супергранд. Украины. Да, вот такой вот сильный, барбосик у нас. Да. Я бы на его месте <см pouquinho> объяснила. А лапа. он знает, что он дает Да, Арк, дай лапу. Арш, дай лапу. Он вам прос... прощает <см burn> многое. Дай лапу. Вот и еще он. один. У нас лапы здоровается со всеми. Умничка, хороший и, и еще один участник нашей программы. Четвертая собака, да. Немецкий боксер. Такой вот, как бы, молодой, чуть-чуть не сдержанный. Значит, собака разнообразна получается в общении, в, как бы в применении. Порода собаки как бы легко подается очень трестировке. Он любит петь. Он, у нас все животные любят общаться. И аргус он разговаривает, и мопс у нас разговаривает, и боксеры. Для сегодняшней беседы мы выбрали э, тему участия в выставках. Итак, Елена э, Хам, я знаю, что члены клуба в последнее время неоднократно принимали участие в разнообразных выставках. Расскажите об этой деятельности. Э, у нас, слава Богу, очень хороший коллектив, очень дружные все. Вот, э, и э, Их агитировать особо не надо, сами люди проявляют инициативу для того, чтобы кататься по выставкам. Выставки мы, у нас были и на Украине, и в Херсоне. Вот в этом году в Одессе, к сожалению, не было международной выставки. Вот сейчас готовимся на выставку в Днепропетровск. Вот это международные выставки. Вот в свое время катались и в Симферополь, и в Керчь. Мы объездили практически всю. Украину, вот в Киеве мы были на международной выставке тоже очень с хорошими результатами. Вот наши все собаки, которые ездят, вот можно сказать, что они привозят все призовые места. Вот никто не остается в обиде в плане в того, что это не просто так собака вот красивая приехала и что-то заработала. Это кропотливый ежедневный труд. Вот Наташа и Леша расскажут, как они достигли своих результатов со своими собаками. У них очень мало... Ну, надо брать собаку, вот тоже хотелось бы уточнить, не просто так вот взяли собаку, а к этому подходить очень серьезно, подходить в том плане, что надо выбрать, посмотреть а, выставки, почему мы сейчас вот рассказываем о выставке, выставка это зоотехническое мероприятие, там где показаны а, лучшие из лучших, и человек, который планомерно хочет себе завести собаку, он, соответственно, должен э, просмотреть поведение, изучить породу. Не просто так взять собачку, понравилась мордочка, нет. А подойти. Подойдет ли по темпераменту эта собака? Какие у вас цели и задачи для этой собаки? Вот. И рассчитывая на то, что э, выставка это не просто красивое шоу. Это ежедневный труд. В питании, в воспитании, в мационе. Ну, в общем, это целый набор комплексов. Комплекс, да, мероприятие, уход за собакой, то есть это не, про, не просто так. И вот эти вот кубки, которые мы видим, и розетки, вот, собаки заработали не за красивые глаза, а заработали вот кровью и потом своих хозяев, поэтому... Скажите, какова вообще цель выставок? Зачем выставлять животных? Человек получает на выставке за свой труд награду, награду своему питомцу. Он показывает красоту и ум своей собаки. Вот это, будем говорить, это как поощрение. Для человека, да, а для собаки. Для никому. собаки это общение. В первую очередь, собака Конечно. должна быть соци... социальная. Вот. Очень многие собаки, которые рано начинают свою карьеру, они этим гордятся, они ходят и показывают, вот, какие мы красивые. То есть просто так это ну, не получается. Как вам сказать? Собака, если она никогда не была готова и в взрослом состоянии пришла уже на выставку, да, она немножко ей страшно, она комплексует. Поэтому я рекомендую заниматься начинаться. Человек, как и да? человеку. То есть проходить всю как можно раньше. Тогда собака себя чувствует комфортно на выставке и она гордится своими медалями, своими розетками, своими кубками. Вот, так что вот я хочу вот обратиться к ребятам. Скажите, когда вы начали принимать участие в выставках? Ну, как бы Аргус у нас была первая собака. Мы ему подарили ребенка на пять лет. Ну. Выставку он начал, свою еще в щенках карьеру начал. Вот потихоньку, потихоньку, юниоры, интермедиа, и вот так вот потихоньку каждая выставка это какой-то титул, это какая-то медаль, это ну, стремление. Идет к тому, что вот собака как бы сама зарабатывает себе. За Я вот хочу еще да, дополнить, это реклама породы, потому что вот, допустим, такую собаку, как маскина, к сожалению, сейчас это очень редкая порода. Вот Алексей ходил со своей собакой, и вокруг его собаки было куча впечатлений, потому что такая собака редкость. Это вот как пропаганда, будем говорить, реклама mm. да, породе. Скажите, пожалуйста, а какая выставка вам запомнилась наиболее, как-то больше всего. Ну все, как бы выставки, каждая по-своему запоминается, как бы общение и с животными узнаешь чего-то ну, многого для себя нового. Может как... быть какой-то приз самый ценный? Да все призы как бы ценные. Все ценные да, призы. как бы вот уже как бы уже все, ну, получается самый дорогой приз это самый первый, когда только выставляется щенок и все у нас как бы э, собаки выставляли со щенков. И каждый каждый щенок занял свою самую первую самую первую награда и как бы гордость за то, что как бы мы чего-то достигаем, чего-то э, чего-то пытаемся там заработать как бы что-то ну все это, важны все да, важны это подарки, еще и престиж к тому что вот допустим кабели и они имеют вот аргус у нас уже папа вот то есть он не просто собака он заслуженная собака это тоже немаловажно играет роль в породности собаки потому что человек вот он увидел на картинке собаку говорит вот хочу такую для того чтобы такую собаку завести и к этому надо стремиться то есть лучше получаем от лучшего то есть идет подбор пар чтобы вот породность допустим допустим, тоже Церик у нас, вот он замечательный у нас боксер, именно вот отвечает слову боксер, вот он очень породный. Это не просто так, это вот у него папа выставляется, мама у него очень титулованная. То есть человек, взяв собаку, он уже знает, что он взял не дворнягу, и что с него не вырастет какой-то метис или там двортерьер. Какими качествами собаки должны обладать для того, чтобы занимать призовые места на выставках? что в первую очередь они должны показать свою внешность или может быть свои какие-то ну, если можем так говорить о животных душевное качество мне воспитание, мне кажется что это, мне кажется это все должно быть в комплексе и э, собака отображает характер э, самого хозяина. Вот у нас, допустим, ребята, они молодцы, они вот Наташ, сколько вы проходите, эмоцион, какой у вас? Мы, получается, гуляем с животными два раза в день и одна прогулка идет ну, занимает как минимум полтора-два часа потому что как бы мастина, у них проблема идет с суставами. Для того, чтобы этого не было, даются пищевые добавки, даются витамины, и надо очень много с собакой с животным гулять. Это для того, чтобы не было проблем с суставами. Ну, так же самое немецкий боксер. Он гуляет для того, чтобы у него развивалась грудная клетка, чтобы был, был шире костяк. Чтобы а он... мопсы? Мопсы тоже. Да. И мопсы у нас дело в том, что они гуляют наравне со, с большими собаками. Да, вот смотрите, у как всех бы... это большая, огромная грудная клетка. Это не потому, что они... Да, у них это есть и врожденное, но если вы не будете заниматься, то оно все исчезнет. То есть, это как спорт, это спортсмен. Он должен всегда держать себя в форме. И мне мне кажется, что когда собаки гуляют, хозяин общается, тут вырабатывается уже характер, то есть корректируется характер. Вот все собаки у нас адресированы, то есть они не просто так вот сами по себе бегают, они прекрасно слушаются. Ну, Можете себе представить, такая стая. Вот, как... Аргус побежит. Да, <связь> нет, они прекрасно есть, вот, да, они прекрасно слушаются все и в коллективе держатся вот. То есть они отзываются на зов хозяина, они подходят хозяину, они разрешают э, одеть ошейник. То есть, и, ну нет таких случаев, чтобы допустим там, там кидались. И... Я вот смотрю без намордника. Ну слава богу <связь> без намордника. Ну во-первых, они живут в одной семье, поэтому они друг к другу привыкли. И не так тепло. Да, это и притренно. они очень теплые. Они вообще собака это сама по себе это доброе, теплое, отзывчивое существо. То вот есть... я хотела да. бы сказать то, что вот я как мать понимаю, что успехи ребенка, а в данном случае животного, это очень большой труд хозяев и его, владельцев. Кроме того, что вам приходится гулять много в ущерб своему какому-то личному времени тогда, когда может быть вы хотите отдохнуть или поспать или плохо себя чувствуете, а надо вставать и идти что еще вам приходится делать для того, чтобы у вас были успешные животные ну, прежде всего правильное питание животным, прежде всего то, что я говорила пищевые добавки Витамины обязательно. Каждой собаке нужны определенные какие-то витамины. Мы это все подбираем, как бы каждая собака получает свои правильные витамины для того, чтобы была красивая шерсть, ну правильный костяк, как бы я говорю, чтобы лапы не разъезжались. Ну и прогулки, прогулки, самое главное прогулки. Но мне кажется, что самое главное это все-таки общение. Ну, ну, общение. Без этого никак да, нельзя. Да. Вот, мы общаемся и на улице, мы общаемся дома, вот, и мы воспитываем своих собачек, делаем вовремя прививочки, потому что без прививочек нас на выставку не пустят. Вот, то есть соблюдать все правила гигиенические. Ну, то есть мы не гуляем на детских площадках, мы специально ходим в... В парке, там, где разрешено гулять с собаками. То есть это ну, немаловажно для того, чтобы пропагандировать породу, а не как говорится, вызывать негатив у, у людей. Что приходится пережить во время подготовки к выставкам и во время сами, самих выставок? Возможно, какие-то интересные истории случались с вами, происходили. Интересно. Елена Михайловна, помогайте гостям вот вы а, постоянно пусть, принимаете пусть, участие пусть, пусть, в подобных пусть, мероприятиях спасибо. и вам приходится ну, очень много пережить вот ну у нас допустим очень смешные такие казусы вот бывают когда там ну допустим говорят Заняла первое место, лучшая сука и называет породу. Хорошо породу, а не фамилию человека. Знаете, вот такие вот смешные казусы бывают. Вот, то есть, и бывают еще э, казусы, когда э, путают породы сами, ну судьи. То есть, допустим, нам мастины называют, там каникурсы или там еще как-то. То есть, вот такие казусы. Специфические, специфические моменты, моменты да, бывает, так что вот все очень, ну так. И бывает собака вот у нас была очень смешная такая история. Девочка была первый раз, мама всегда выставляла собаку. И в э, судья говорит, поставьте собаку в стойку. Вот. А для нее э, она взяла и собаку поставила себе на плечи. Ну, сказали стоять, вот она и поставила себе собаку на плечи. То есть это было очень так э, казусно и смешно, все, в общем, было всем весело, потому что не в стойке собака стояла, а на плечах у хозяина. Вот. Ребята, скажите, какие высоты вам еще не подвластны? В каких, может быть, выставках вы хотели бы участвовать? На какую арену выйти? В какую награду получить? Не знаю. Самая высокая награда. Да. Международная. Международная, да. Хотелось бы попасть на международную выставку, где иностранные судьи, где как бы узнаешь что-то новое. Как бы что-то слышишь о, о, о собаках именно те, которые за границей, то что как бы у нас как бы ну в принципе стандарты все одинаковые, но от каждого судьи всегда что-то слышишь новое интересное, познавательное, как бы и себе это ну там где-то отмечаешь, чем как бы вот по поводу аргуса нам как бы много советовали. Да? Ну то что конкуренция по поводу аргуса как бы много вот советовали, как бы и судьи сами говорили, рекомендовали у них был, были эти породы, и они как бы рекомендуют как правильно содержать собаку как бы они уже прошли через это, и они как бы дают рекомендации, вот чтобы собака была лучше. Ну вот прислушиваясь к их мнению, и как бы для себя тоже какие-то пометки делаешь, какие-то выводы. Спасибо за то, что вы пришли сегодня. Я вам желаю успеха, новых побед. И все-таки поддерживаю, Илья Михайловна об этом всегда говорит, и я ее поддерживаю, что главная победа – это любовь ваших питомцев и то тепло, которое физическое и душевное, которое они дарят нам, людям. Спасибо.